Вот такая у нас, вот, ребята, зима сегодня. -3, а было -8. Но все равно прохладно. Речка уже все уже у нас. Ветер юго-западный. Вон Валеру качает. Ну да, если бы ветра не было бы, было бы тепло, в принципе. -3. Все, речка вся уже. Ну, обещают плюс, -1, +2. Как всегда. Пока зима раскачается. Хорошо было бы, еще снежок посыпал бы немножко. Ну что сделать? Ничего не бывает хорошо. Надо, чтобы было немножко плохо. Все померзло, земля уже, наверное, промерзла. Вот она, Валера наша замерзшая. Ну, кошки сегодня утром бегали уже. А что-нибудь, что не весит там, 200 грамм. Вот так вот все замерзло. Вот так. Вроде солнышко утром было и пропало. Ну что сделаешь? Зима, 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 зима. Зима, зима, зима. Ох, как Валеру теребит. Где он там? О, потерял. О. Вот он шатается. Бутылки уже. Бутылки сорвало уже. Ветеряки были какие. А может прогнил уже все от дождя. А это потом сделаем. Так что вот у нас такая погодка. А я вот что-то почему-то вспомнил вчера, про Казань показывали, там с PR-кодами вход. Очереди, люди недовольны. А я вспомнил, как в Москве ввели, турникеты вот эти поставили. Ой, что было. Ой, очереди, шум, гам, недовольство. Ну, привыкли же, привыкли. И к этому привыкну. Ко всему привыкает человек. Так и Герасим привык к городской жизни. Ну, Тургенев. Что ты там? Ребята, у меня там пока жарятся котлеты, и шумно здесь на улице, на кухне. Ой. Покажу, что Лешик делает. Лешик занялся ремонтом моего штатива. Там открутилась штучка. Да, винтик, да, выпал? Да, вот. Вот. Выпал и куда-то закатился, потерялся. Не знаю где. Вот что. Вот. И выпадала эта штучка. Вот это вот еще выпадает. Ну да, это ладно. А это что? Почему она так должна быть? Так и должна быть? Да. Если она нет, то тогда к этим не подлезешь вообще. Если она нет, не выскочит. Да? Конечно. Ну, в общем, мы, ребята, штативу моего уже где-то года 2, наверное. И я его заказывала на Алиэкспресс в Китае. Вот. И как только он пришел, мы его разбирали с ним, и он сразу у нас сломался. Ну, Лешик его там подкручивал, Китай. подделывал, где вот этой вот штучкой, да, ага. вот тросиком этим вот скрутил, потому что сломался, пластмасска сломалась. Вспомнил. Вспомнил, да? Вспомнил. Да. Ой. Сразу новый, я еще не пользовалась, а он уже сломался. Ну ничего.
Ну ладно, да. Ой. На улицу даже не хочется выходить, вы знаете. Холодно. Если бы хоть снежок был, вот, снежок бы, может быть, как-то и это. А так не хочется выходить. Неинтересно. Хорошо мы все сделали, скрутили туи, все утеплили, все вроде. 22 градуса у нас. На этом градуснике 22, а на этом 23, да? Он на 1 градус больше показывает, на полградуса больше показывает. Ну, почти одно и то же. Пользуйся. Спасибо, любимый. Спасибо, дорогой. А ты что встала? Ну-ка, марш. Марш! Куда, Маш? Что ты ее гонишь? Куда ты гонишь Вот на ее? эту, на постель, чтобы тепло было. Скажи, мне и так не холодно. Я в шубке, да? Шубка отросла уже, Да? да? Скоро стричься опять. Перед Новым годом, наверное, пострижемся, да? Не жалко. Что жалко? Ну, пускай простает. Зима. Ну, Лешек, ну ты же знаешь, что обрастет, пойдут колтуны, А, пойдет, ну не то, что это. Ну, таких собак надо стричь. Каждые 3 месяца мы ее стрижем, ребята. да? Вот Да. 4 раза в год. Потому что у йоркширских терьеров у них не шерсть, как у обычных собак, а волосы. Вот. И они на улице мерзнут, потому что у них нет подшерстка. И их надо стричь, потому что волосы, как у человека, растут до бесконечности. Растут, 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 они не останавливаются. Да, девочка, да. Если ее не стричь, то волосы будут ее волочиться по земле. Вот так. Что там у тебя? Ну ладно, здесь шумно. Вот так. Ну чего ты? Все, ребята, котлетки пожарились. Вот получилось вот столько, вот такие вот. Я люблю такие, чтобы они были кругленькие, толстенькие. Вот такие вот румяненькие. Лешек, конечно, любит хорошо поджаренные, но я ему объясняю, что это уже вредно. Вредно даже вообще поджаренные есть. Ну, мы пока едим. Пока со здоровьем все в порядке. Пока... Ой, а пахнут как вообще, обалдеть. Обалдеть, как пахнут. Сейчас разломлю, покажу, какая. Такие вот котлетки, они горяченькие еще. Вот. Пахнут чесночком, перчиком, мясом пахнут. Ладно, съем только половинку. Вкусно, но у меня еще есть суп харчо очень вкусный. Вот. И потом уже за столом еще съем котлетку. Прям тает во рту. Люблю вот такие вот свежепожаренные котлетки. Вот они завтра уже будут не такие. Они будут вкусные, все. Ну, вот самый цимус, вот это вот со сковородки еще тепленькие такие. Вкусно. У нас так вот темно, на улице пасмурно, и в доме темно. Темно и холодно. У нас котел вот высветил такую вот поломку А08. Но это там что-то с датчиком. Что-то с датчиком. Какой-то датчик. Давление падает тоже. Вот. А08.
Мы позвонили в газовую службу, вот включила потихоньку газ, горит. Тут, да, нормально, не горячо, не, нормально. Вот рука моя терпит, видите, нормально. Включили газ, чтобы хоть немножко тепло шло. Машинка моя стирает, моет. Там тыквы лежат. Мне сказали, положите их наверх. Положила. Пускай лежат, не мешают там, хорошо. Ну, это пока мы их не съедим. Жалко будет, если пропадут. Ну, да. Вот. Позвонили в газовую службу, нам пообещали приехать. Сказали, ждите. Ну, мы ждем. Лёшик уже поспал, замерз. Что, будем топить каминчик. Подушки. 6-5 подушек уже связала. Видите? Вот эта мятная. Такая красивая. Так мне нравится. Вот такой вот цвет где-то. Такой. Потому что камера вот чем дальше, тем темнее показывает. Чем ближе, тем светлее. 6 подушек. Осталось 4. Здесь вот одна. Там еще 3. Свет не включаю. Не знаю, а зачем он. Время у нас без 24. Скоро вообще стемнеет. Так что растопим каминчик, да? Ну, надо. Надо, да. Пока не приедут. Надо совочек выбрать. Там это золу. Да, ну совок тут есть же у нас. И там пакет, куда мы собираем золу эту. А где совок? Да вон, ну я сейчас выберу. Сейчас дай проснусь. Проснись, Лешек, проснись. Проснись и спой. Кофейку. Да что ж ты будешь делать с этим кофейком, ну? Лешек там хатку построил такую. Ага, Шалашик. для этого. А он сейчас весь завалится, бумага сгорит. Ну, завалится, значит завалится. Будем новую строить. Как бобры строят же хатки. И ты как бобер. Ага. Там, чтобы дощечки зацепились какие-нибудь. Ну, Ну, трещит, Лешек. сейчас посмотрим. Затрещала. Лето прошло, а мы с тобой эту так и не заказали. Кого? Решетку. Ай, что-то мы про нее вообще забыли. Да. Забыли про решетку вообще. А эту скинь туда. Длинная? Вот это? Не, вот ту обгоревшую. Она пойдет горит. Ну, Ну, давай, как хорошая, давайте. Ребят, подцепите хоть немножко. Хоть немножко подцепите. да горит. Там пойдет. Сейчас пойдет. Сейчас будет тепленько. Когда эти приедут? Когда они приедут, да. Кто его знает. О, как затрещало. Время уже без 25. А? Время без 25. Температура у нас 19 градусов. На улице уже темнеет. Вот так. Газовиков нету. Ну ладно, нету, значит нет. Нету, значит нету. Может, много вызовов. А? Может, много вызовов. Пошло гореть, Лешек, пошло. Ну, пошло хорошо. Да.
Эх, Ах, как трещит. Лёшик любит разжигать костры. Да, Лёшик? да. У меня теперь палка есть, копалка. Ух ты, какая у тебя палка. Она неудобная, она очень длинная. Надо такой нам наборчик, вот этот вот. Да можно эту, господи, со укоротить, щеткой. загнуть. С совочком, с кочережкой. Всё, попёрло. Там уже тепленько. Да. Да что ты щупаешь там? Там еще не нагрелось. Вот так сейчас в кресло сяду. О, Ну, сиди. и сижу. Тепленько тут. Как тепло быстро идет от камина. Открытый огонь, конечно. Ну что, надо дров таскать, да? Да. А может, не надо? А что не надо? Ну, растопили, протопим. Че, Мало? дров? Ну, можно еще принести. Пойду пока. Светло. Пойди, пока светло. Да, пока еще не стемнело. Так сразу, ребята, уютненько стало. Тепло. Ну, еще не особенно так прям уж тепло. Это как самовнушение. Да. Но дровишки горят, трещат и уже... Да, значит, уже что-то. Ну что тут еще подложить? Да ладно, пускай разгорается, хватит ложить. Надо большую положить уже. Угли разгорятся, тогда положим. Вот так вот. Во. Во. Может, чуть прикрыть, Лешек, Кого? эту? А то на улице ветер, да? А, ну, Чтоб не вылетало все в ну, трубу. возьми тряпочку, закрой. Смотри, как дым пойдет. Идет? Нет? Так. Ну, прикрыл чуть-чуть, хватит. Ой, вылетают искры. Ну а что делать? Вот. Ой-ой. Лови, сиди, лови. Как мы забыли про нее, а? Вот из головы, вот память, а?